Вместо э, медиков на скорой помощи она хочет, чтобы работали парамедики, которые люди подготовлены за три месяца. За три месяца специалиста не подготовишь. Это должен понимать как бы любой человек. Я так понимаю что подниматься должны не только мы медики, которых лишают наших фактически мест рабочих. Нас хотят выдать просто на улицу. Но и люди, которым вот, помощь оказывать будут, и люди, фактически, которые подготовят за три месяца. Должны понимать все, в том числе больные, к которым приедут парамедики. Парамедик пара – это не медик. Мы собрались, мы хотим, чтобы в этой войне было, чтобы так не случилось. Потому что как бы все это не на, на этом уровне должно готовиться. У нас нет ни стационаров, ни машин, ни оборудования, ничего не подготовлено для того, чтобы это было как вот американская система с парамедиками. Есть, это не для нас пока что. А что вы в майбутнем мы будете работать? После того, как тут отстояли? стоит. Мы еще не знаем. <laughs> не знаю. Но я, я думаю, что мы будем бороться все-таки. Хочется, чтобы нас услышали, что нас мало, как вот, бы мало людей собралось. Ну, это не потому, что вообще так мало людей думает так, потому что все на рабочих местах. Мы вот сутки отработали, мы приехали сюда, чтобы вот рассказать, довести людям. Вот, нашу точку зрения. Ну, как, как хочется бороться, чтобы все боролись. Не только мы, медики, это не только нас касается. Касается а всех больных, здоровых, тех, которые не дай бог, вдруг что-то случится, какая-то там трагедия, кто-то пострадает, это касается всех, абсолютно всех. Даже те, которые сейчас здоровые, через пять минут уже что-то будет, что, что угодно. должны приехать специализированные, оснащенные бригады.